не грустно, я знаю. Не тоскливо, не больно. Я налил себе чаю, заварив в нем надежду, что все будет чуть лучше, и что птицам всем больно. Я надену простую смешную одежду и пойду одинокой улицей странной. Люди спрячутся в офисах или в машинах. Будет поздно, наверное, а может быть рано, и на мокром асфальте скользить будут шины. Дождь-насмешник, конечно, зальется за ворот. Ветер будет упрямо в рукав пробираться. Вспомню тех, кто любим и кто бешено дорог. Они есть, да, хотя я могу сомневаться. Будет просто и сложно идти, не сбиваясь, направление завтра, и вернусь ровно в 8. Но, конечно, удастся, даже не сомневаюсь. Это просто навеяло настроением 8.